Есть у меня старший сын Сашка. Толковый, но в меру разгильдяистый парень. История реальная и связанная непосредственно с ним, а вернее с его юным творчеством. Было это в 1998 году, когда он учился во 2 классе. Ну и вот сама история. Просыпаюсь я как-то утром от головной боли. Вчера хорошо отметили праздник. И настойчивого требования сына: «Пап, ну пап, нам вчера сочинение выдали, и мне за него учитель пока ничего не поставил. Всем поставил, а мне нет. Давай я тебе его прочитаю. Пап, ну пап». «Саш», с трудом я говорю, «давай потом. Голова так трещит. Все равно сейчас ничего не пойму, даже слушать не могу». Ну, он меня все-таки уломал. Тема хоть-то какая была, спрашиваю. «Про природу», говорит. Про природу надо было написать, и я написал про лес и про зайцев. Ну, валяй. Теперь постараюсь дословно пересказать само сочинение, чуть больше половины школьной страницы в линейку. В одном лесу, начал Сашка, построили завод, где из зайцев шили шубы. После этих первых слов глаза мои стали сами собой медленно открываться. И вот, когда на завод привели очередную партию зайцев, они решили организовать побег. Перед глазами стали всплывать кадры из Освенцима, длинная вереница несчастных зайцев перед огромными заводскими воротами на фоне чадящих труб. Сознание мое стало проясняться. Несколько зайцев собрались в кучку и стали обсуждать план побега. Было решено сделать подкоп под колючей проволокой и убежать в лес. Несмотря на пульсирующую боль в голове, я стал медленно складываться пополам, подпольщики. И вот, когда подкоп был готов, несколько зайцев вырвались на свободу и быстро побежали в лес. По ним стали стрелять, но зайцы уворачивались от пуль. Тогда в погоню бросились охранники с собаками. Естественно, столько шуб без разрешения убегает. У меня тихая истерика, ржать не могу, боюсь, голова расколется, слезы из глаз. А один заяц долго петлял по лесу, и ему удалось оторваться от погони. Судьба остальных неизвестна, возможно, что шубу из них носил кто-то из читателей данного письма. Схлипы. «Сын, не продолжай, я прошу пощады». Наконец-то измотанный погоней заяц влетел на лесную полянку и упал на траву, тяжело дыша. Спасибо тебе, заячий бог, уберег, не дал сгинуть на заводе. Мое мычание в подушку. И тут зайцу на нос с дерева упал осенний желтый листик. Заяц посмотрел на него. Вы себе это представляете? И сказал: «Красота-то какая!» Занавес. Как я не умер, до сих пор не знаю.